Это монстр ламповой техники. Ну, вот если сравнивать с машинами, то Акай шестидорожий, шестиголовый, это Бугати или Феррари. А в аналогии вот этот магнитофон, как КАМАЗ или МАЗ. Весит он 52 килограмма. В нем три двигателя мощнейший аппарат. Вот восстановлено полностью его оригинальное состояние. В придачу микрофон раритетный, который работает, записывает музыку. Все работает, как работало в далеком 1960 году. Сейчас поднимем крышку. Вот так он выглядит внутри. На этом магнитофоне <coughs> ставились катушки 525 метров и 750 метров. Вот эти катушки по 750 метров. Скорость 19,05 метров в секунду. Сантиметров в секунду. Магнитофон однодорожечный. То есть запись делается монофоническая на всю ширину ленты, в одну сторону. Это студийный полупрофессиональный магнитофон. Использовался в радиорубках, в домах культуры, на студиях всевозможных в 50-х, 60-х, 70-х годах. И для того, чтобы э значит, смонтировать записи. Магнитофон воспроизводил только в одну сторону, слева направо. Для того, чтобы вернуться назад, перематывалась пленка назад, перевернуть ее с другой стороны не, ну, не получалось, потому что была запись только в одну, на одной дорожке, широкой в одну сторону. Включался магнитофон значит, на внешний усилитель и вещал на Через колокол, колокола на большие площади или в закрытых помещениях, через внешний усилитель. Спереди тут стоят два динамика для контроля воспроизведения и записи. Вот такое чудо советской техники. Из предыстории магнитофон в таком цвете, светло-серый сверху э, такая панель сохранена в первозданном виде э, значит беседовал я с одесситами у одного из них дедушка служил на военном корабле и вот когда был карибский кризис э, он рассказывал что такой магнитофон в таких цветах у них стоял в радиорубке на корабле вот когда корабль шел на кубу кто помнит 1964 год, значит ездили туда наши в гости Фиделю Кастро, то у них на корабле стоял такой магнитофон, и когда матросы расстраивались на палубе, включали гимн, музыку, и служил для озвучивания открытого пространства на кораблях. А может быть, он был предназначен для работы в посольствах Советского Союза. Почему такое заключение, я вот так думаю, потому что серийный номер вот этого магнитофона светло-серого 445. Обычно в магах темно-серых цветов идут 4-5-значные номера серийные. В этом трехзначный серийный номер. Поэтому, как вариант, может быть, он служил на флоте. Я тут подобрал, записал музыку на морскую тему. Сейчас посмотрим несколько роликов, связанных с морской темой и как звучит этот магнитофон. Всем спасибо.